Вот продолжаю. Вот эти ворота, это здание, где мы на сегодняшний день обитаем. Вот проходим через калиточку. Вот стоят наши автомобили. И здесь мы в этом здании снимаем апартаменты. Это лестница, которая ведет в наши апартаменты. А это на улице душ находится и туалет общего пользования. Но в этом здании всего 3 номера. И в 2 из которых проживаем мы. Вот. Как я уже говорил, это у нас кухня, столовая. А это дорога, ведущая к гнездышку любовных утех. А это вот гасиенда наша. А вот это спальное место, это шифонер, это вешалка. Это у нас тут находится, забыл как он называется, ну, который воздух портит. Так, а это у нас холодильничек, тут стол, все. Экать сказал уже, гнездышко у нас тут такое. А это у нас самое святое. Называется душевые организации. Ну, душевные, почему? Потому что они иногда делают из холодной души горячие, а иногда из горячей души холодную. Ну, этот умывальник, ну, а это, как называется, бойлерная установка. И вот это вот самый главный инструмент нашей жизни. Эта дорога ведет в молодость. Когда мы были молодыми, ходили мы топтав дорог. И это море нам любило, и нравился нам этот порог. А вот люди сдают апартаменты, вывешивают, как говорится, на своих участках такие объявления. По дороге в рай встречаются вот такие вот классные растения. И бабушка говорит, что у нас на даче тоже такие есть. Но нужно время, чтобы они выросли. И вот произрастают такие цветы. Розы. Красиво, конечно, впечатляет. А вот и наш грецкий орех. Произрастает точно так же, как в Артыбаше на Телецком озере. И после того, как Крым отошел к России, Одесская область начала бурно застраивать побережье и сдавать его в найм отдыхающим. И вот тому пример. Такое строение возведено как гостиница и сдается туристам сегодня, отдыхающим. А дороги вот эти вот вымощенные бетонными плитами 3×2, это еще деяние Советского Союза. На сегодняшний день финансово бы, конечно, не предостаточно было для осуществления такой грандиозной дороги. Вот и происходит прощание с гостеприимным хозяином. Да, Дима, пока-пока.